Если вы выключили звук на телевизоре, вернее на приставке, вот кнопка выключения звука, мы выключили звук, и без звука мы слышим вот такое гудение, вот такой фон. Если вы слышите такой фон, такое гудение, значит, что нужно сделать? Нужно убрать звук на телевизоре. Убираем звук на телевизоре, вернее, уменьшаем. До тех пор, пока гудение не станет уже таким, почти, чтобы его не слышно было. Очень тихим. Так, ну вот, гудение практически ушло. Все, а теперь вы можете включить звук на приставке. И далее контролировать громкостью приставки. Вы можете уже себе сделать комфортный для себя звук.